Привет, я Максим. Я Влад. Мы хотим попасть на концерт Noise MC и, и, пообщаться с ним. Меня зовут Коля. Меня зовут Сережа. Мы любим велоспорт с детства. И массовые мероприятия. И поэтому хотим организовать велофлешмоб в апреле. Все, кто хочет присоединиться к флешмобу, оставляйте свои контактные данные в группе Т20. Привет, меня зовут Вика. Я хотела бы рассказать вам о своей проблеме. Я давно ищу работу, но ничего не могу найти. Я ходила на различные тренинги и собеседования. Потратила уйма времени. Короче, ничего не помогает. Я даже отправляла резюме через интернет, но пока никто не откликнулся. Я даже отправляла резюме по обычной почте. Я даже на улицах расклеила объявления в поисках работы. Затем я опять печатала и отсылала резюме. Я даже ходила на различные собеседования, но безрезультатно. Потом прочитала, что исход собеседования зависит от моей нежности. Дело в том, что некоторые журналы советуют быть яркой и запоминающейся, а другие напротив, одеты строго, как и следует выглядеть офисному сотруднику. Короче, ни то, ни другое не работает. Наверное, надо было одеть другой цвет. Одна моя подруга посоветовала нетрадиционный метод по привлечению работы. По ее словам, я в полночь должна была загадать желаемую должность, написать ее на листочке, поджечь бумажку на синей свечке, а пепел развеять по ветру. Только пальцы обожгла. После этого и обратилась к цыганке, чтобы наколдовать себе рабочий приворот. И что, это правда поможет? В интернете я прочитала вообще абсурдный метод. Мне нужно было купить носовой платок. Семь раз его сполоснуть, положить в него семь монеток и закопать под любым деревом. Под любым, кроме осины. Я так и сделала. Но почему-то даже это не сработало. Я уже все перепробовала, но ничего не работает. Поэтому я обратилась в точку ТЭТ. Последняя надежда на вас. Так что если кому-то нужен будет ответственный отчаянный работник, обращайтесь. Привет, меня зовут Аня, мне 18 лет. Я очень люблю маленьких щеночков. Они такие хорошенькие, но просто проблема у моей мамы аллергия на шерсть котов и собак. И если у кого-то есть маленький щеночек, можно мне с ним погулять один день? Привет, меня зовут Руслан. Вот недавно я устроился на работу, и мне приходится вставать в 7 часов утра. Но по натуре я салат. и это для меня просто ну, очень тяжело. Подскажите, пожалуйста, как мне легко просыпаться на протяжении всего дня, чувствовать себя бодро? Привет! Меня зовут Даша Дэнс, я веду утренние эфиры на радиостанции кис -ФМ. Кто, как не я, знает, что нужно делать для того, чтобы быть бодрой и веселой с самого начала дня. Поэтому я с радостью помогу Руслану. Я думаю, у нас все получится. Каждое утро я выпиваю литр кофе, принимаю холодный ледяной душ. Что вы думаете? Никак не могу проснуться. Вот недавно уснул прямо на совещании. Я так можу почувати роботу. А 5-2.0 мені сказали, що мене ожидає сюрприз. Далі у центр йдемо і стоїмо на проспекті Перемоги. станції метрополітехнічний інститут до площі перемоги. Сякнеться відрадний проспект від бульвару Івана Лепсі до Якутської вулиці і не поспішає вулиця Мельникова від Герцена до Дігтярівської. Даша Денс. Привіт. я Даша. Руслан. Очень приятно. Русланчик, ты готов? Потому что на зарядка через 3 минуты стартует, он времени нету. Какая зарядка? Как, какая зарядка? Ты же обращался в Т2.0 с просьбой о помощи. Обращался. Ну так вот, все, с этого утра я твой переслали тренер, поэтому давай, разминайся, а я пока буду настраивать все, хорошо? Все, хорошо, давай, понял. Всем доброго ранка, всем привет, 8.25. С мной сегодня герой нашей рамковой зарядки а, Руслан. Ну, Руслан, ты рамковую зарядку заходишь и делаешь на початку дня? Ч честно, чи не? Честно, вечернюю делаю зарядку. Так, ну вечерня то само собой. Поехали, есть? Так, работаем бедрами. Чуть-чуть четче движение, Четче. чуть И сложные Круг, упражнения. Кругом, кругом, кругом. кругом. Раз, два, три, четыре. Кленки. Спину ровно. Ровно. Вот так. У-у-у! <свят> так, рез-накрест. У-у-у! Полетели. <свят> ну что, скажем пару слов. Ось так ось байдюри енергійно. Ми розпочинаємо ранок станціями. Руслан, як настрій? І що ти відчуваєш зараз? Чувствую такий приплив енергії, конечно, тяжело. Ну, ти обіцяєш, що ти будеш робити ранкову зарядку. Ну, да, я буду зустрічати ефір місце з тобою. Круто! Це була ранкова зарядка, і наш герой сьогоднішнього ранку, Руслан. тебе велике дякую, Даша. Надію з сьогоднішнього дня я буду просипатися так, як потрібно. Здравствуйте, меня зовут Лиза. Я просто без ума от Японии, от японской культуры, поэтому изучаю японский язык. На поездку в Японию денег нет, к сожалению. Но если найдется носитель языка, который будет готов работать со мной разговорную практику, буду очень благодарна. Спасибо большое. Привет всем, меня зовут Катя. Я очень хочу питаться только натуральными продуктами, поэтому познакомлюсь с семьей из деревни, которая бы снабжала меня этим регулярно. Молочком, кефирчиком, творожком. Всему-всему буду рада. Спасибо. Я Ваня. Я хочу стать режиссером, тому я хочу мастер-класс ведь Стивена Стилберха. Привет, меня зовут Настя. Помогите, пожалуйста, у меня бабушка перебралась в город из села, и ей не с кем тусоваться, она целыми днями сидит дома. Подскажите, где она может найти своих сверстников? пропоную долучатися до наших зйомок.